20 вересня розпочалась безстрокова акція по блокуванню вантажного транспорту, що прямує до Криму з продуктами і товарами. Ініціатори блокади вважають, що українські компанії повинні припинити торгівельні відносини з Кримом як з окупованою територією. Активісти громадської приймальні народного депутата України Андрія Білецького вирішили дізнатися, чи підтримують цю акцію мешканці оболоні та чи вірять вони, що Крим повернуть Україні. Звісно, територія, по-перше, це територія кримських татар, так що це буде Республіка Татарська да? в да. составі України. Обов'язково. Так, тому що він по по территории, он к Украине, он экономически. И так это просто люди это на свое время надо, чтобы не э, поняли. Нет, не верю. Во-первых, мы ничего не делаем для этого. А во-вторых, у нас столько забот, и они, главное, не хотят. Вот что. Кроме татар никто не хочет. Верю. Ну, потому что думаешь, мы достойно его заберем. Вы знаете, со временем возможно. А сейчас, в настоящий период, это маловероятно по предсказаниях он там не вернется. Конечно, верю. Верите? Да. А почему? Ну, как же это Украина? Я, если честно, не задумывалась об этом. Ну, просто я не вникаю в политические вопросы. Может быть. Сомневаюсь. Uh -uh. Почему? почему? Потому что нет у нас честных, нормальных политиков, которые бы за это боролись. Они каждый борется за свой карман. Естественно. Верите, да? Почему? да. Ну, потому что другого нет у нас пути. А только, а только вернуть Крым наши. Надо, чтобы сами жители Крыма захотели. А, поскольку у них сейчас не сладкая жизнь, они скоро захотят. Уже многие хотят, только тихо говорят. Она несправедлива, она должна быть четко справедливая. Если она будет справедливая, это, это правда одна. Вот если по правде, это будет наш. Естественно, было давно уже отключить и светы, раз заводы они не платят, между прочим. Ну, татары молодцы. Какие молодцы. В принципе, 50 на 50. И С одной стороны, правильно, а с другой стороны, не совсем. Там такие же люди живут, как и здесь, на Украине. То, что там случилось, это беда большая, но люди страдать не должны. Да. да. Надо делать. И побольше, и почаще. И только, чтобы меньше там предателей было. И чтобы окольными путями не проходили там. Да, я поддерживаю и жду, когда в России начнет революция. Она будет 7 ноября 2017 года. Как сказать? Не очень. Не поддержит никто никого. Я поддерживаю, я вообще за то, что напрасно все вот это вот так вот пустили на самотек. Эти вопросы нельзя так с таким вот путем решать молочными берегами, кисельными берегами и все. Надо на силу отвечать своей честью, своим достоинством и своего куска не отдавать никому. Вот я считаю так.